Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Наши дети» и я ее ведущая Анна Березина. Простуда – частая гостья в слякотное промозглое время года. Но опасения у родителей вызывает не только сама простуда, сколько ее симптомы, в особенности кашель. У некоторых детей он проходит быстро и незаметно, а у некоторых затягивается на несколько недель. Лекарства одни сменяются другими, а ребенок все кашляет и кашляет. И вроде бы он уходит, но по утрам и перед сном возвращается. И на улицу не выйдешь, и вдруг мокрота еще больше опустится. И если вас, дорогие телезрители, волнует проблема кашля, то не отходите от экранов телевизоров. Сегодня мы расквитаемся с ним раз и навсегда. Кашель сам по себе не заболевание, а симптом. Вообще кашель – это защитная реакция организма, позволяющая очистить дыхательные пути от инородных тел и других раздражителей. Это такой же безусловный рефлекс, как, к примеру, отдергивание руки от раскаленного предмета. Так что кашель у ребенка может быть симптомом огромного количества заболеваний. От ОРЗ до полиноза, до астмы даже. Но у многих родителей детский кашель вызывает порой не просто волнение, а даже панический страх. Между тем специалисты отмечают, что умение кашлять очень полезно. Встает вопрос, так что же делать, лечить или не лечить кашель? Итак, сегодня у нас в гостях Пурясев Александр Сергеевич, доктор медицинских наук, главврач клиники по лечению заболеваний дыхательных путей. Здравствуйте. Здравствуйте. Добро пожаловать вновь в нашу программу. Я сразу хочу напомнить телефон прямого эфира 363-44-34, код Москвы 495. Пожалуйста, звоните, задавайте вопросы нашему гостю. А пока, Александр Сергеевич, хотелось бы начать с такого вопроса. Вот сейчас очень много детей, особенности сейчас, и когда смена сезонов происходит, болеют различными простудными респираторными заболеваниями. Вот как вам кажется, почему сейчас это особо актуально? Почему так много детей болеет? Очень редко встретишь здорового ребенка. Ну, вообще, тема кашля очень актуальная тема на сегодняшний день, потому что, во-первых, есть очень много интересных моментов, которые мы, возможно, и проговорим сегодня. Но самый главный интерес к этой теме заключается в том, что симптом кашля встречается очень часто в детском возрасте, потому что такие частые заболевания, как аденоиды, аденоидит, гайморит или синусит, хронический тонзиллит, при неадекватном лечении, а это мы наблюдаем очень часто, приводит к осложнению и воспалению слизистых оболочек нижних дыхательных путей с появлением такого симптома, как кашель. То есть в любом случае любой кашель начинает свое развитие сверху, с верхних дыхательных путей. Верхние дыхательные пути – это нос, носоглотка и глотка или горло. Нижние дыхательные пути начинаются с гортани. Гортань, трахея, бронхи и легочный альвеол. Это уже сама легочная ткань паренхима. Так вот, любой воспалительный процесс в нижних дыхательных путях чаще начинается с верхних дыхательных путей. То есть все пришло отсюда, с верхних дыхательных путей. И разными механизмами. Это может быть лимфогенный механизм, то есть инфекция распространяется по лимфе вниз. Гематогенный, через ток крови. С током крови инфекция распространяется. И контактный, или точнее аэрогенный, третий механизм заражения, когда инфицированный воздух из полости носа, пазух вдыхается ребенком, и эта инфекция попадает в легкие. Кстати, раз мы уже заговорили про аэрогенный путь заражения бронхов и легких, то нельзя не отметить и такой очаг инфекции, как кариозные зубы. У детей, кстати, это в последнее время очень часто замечено развитие кариеса. Это другая тема, это неправильное питание, неправильная экология и так далее. Но у детей сейчас очень часто мы видим кариозные зубы. И даже если это зубы молочные, многие родители не уделяют этому внимания и не лечат. Хотя кариес – это источник анаэробной инфекции, причем очень агрессивной инфекции, которая вдыхается в легкие. И там может возникнуть... То есть могут, даже кариес на зубах может быть причиной, может быть причиной кашля. Да. Но вот некоторые родители думают так, что ну, покашляет ребенок, дадут сиропчик, да, какой-то, есть сейчас, возможно, огромное количество различных сиропов, попил, но не перестал кашлять, думает, ну, вроде откашливается, само пройдет. Вот как вы на это думаете, как врач, можно ли так поступать? Можно ли так делать, вообще оставлять без лечения, если он все-таки не прошел, когда мы давали лекарства? Я хочу сказать, что любой кашель
без лечения никогда не пройдет. Он уйдет в хронь. Он уйдет в такое латентное, скрытое течение и через некоторое время повторится заново. Поэтому любой кашель – это симптом заболевания либо трахеи, либо бронхов, либо легочной ткани. То есть это либо ларинготрахеит, трахеобронхит, бронхит, либо бронхопневмония с пневмонией. То есть кашель – это серьезный симптом, который нужно лечить. Любой нелеченный кашель приведет к развитию астмы. Вообще, когда мы говорим про кашель, то мы должны понимать, что этот ребенок уже запоздал с визитом к врачу. Потому что если у ребенка появился кашель, это говорит о том, что его нос, носоглотка или пазухи носа своевременно не были вылечены, заболевание этих полостей не было вылечено, оно спустилось вниз. То есть ребенок с кашлем – это уже ребенок как минимум с двухнедельной проблемой, а то и более. Поэтому такого ребенка нельзя оставлять без лечения. Любой кашель, я еще раз повторяю, перейдет в астму. Кстати, сегодня часто заметно такое халатное отношение к этому симптому. Еще и знаете почему? Здесь неверную трактовку и объяснение дают педиатры в поликлиниках о том, что родителям неправильно разъясняют, о том, что кашель якобы возникает у ребенка из-за того, что сопли стекают из носоглотки в горло, от этого ребенок кашляет. Это неправда. Это неправда. Выделения из полости носа, пазух носа, которые поступают в носоглотку, так называемый постназальный секрет, стекающий по задней стенке глотки, вызовет другой рефлекс, глотательный. То есть ребенок эти выделения проглотит. Проглотит просто. Но не будет кашлять. Это все равно, что говорить, что когда мы кушаем, прожевываем пищу в полости рта, а потом пищевой жом проглатываем, который идет по тому же пути, что и выделение из носоглотки, тоже должны вызывать кашель. Мы же, когда кушаем, не кашляем. Ну, если мы не поперхнулись, да? Но поперхивание – это другой кашель. Там уже кашель вместе с удушьем. Этот симптом такой своеобразный, он развивается с остановкой дыхания, потому что голосовая щель, она рефлекторно закрывается. Человек поперхнулся маленьким кусочком пищи, это может быть даже маленький комочек хлеба, вдохнул эту першинку, но голосовая щель, которая раз в 20 больше по диаметру, чем вот эта микрочастичка, она мгновенно закрывает проход, чтобы вот это инородное тело не попало в бронхи и не довело до беды. И человек в этот момент испытывает удушье, остановка дыхания. Появляется страх, в конце которого происходит все-таки кашель, то есть человек выкашливает ее. И появляется уже такой приступообразный кашель. Но такой кашель не спутаешь с обычным кашлем, и человек понимает, что это он поперхнулся. Поэтому, еще раз повторяю, если ребенок кашляет, это не выделение из носа, это не какие-то отделяемые, которые раздражают слизистую. Это все сглатывается, поэтому ребенок эти сопли глотает, он их съедает, но не кашляет. Поэтому, если ребенок кашляет, нужно задуматься о том, что здесь воспалительный процесс идет либо в трахее, либо в бронхах, либо в легочной ткани. А бывает еще у детей, в принципе, раз мы об этом заговорили, можно отметить внелегочные причины кашля. Внелегочные, которые не связаны с заболеванием легких. Вот частая причина, если мы говорим про детей, это гипертрофия небных миндалин, увеличение гланд. Настолько сильно они увеличиваются, что в лежачем положении, лежа, чаще всего это происходит ночью, они опускаются вниз и касаются надгортанника. То есть они туда как бы в глотку проваливаются, а надгортанник, это клапан, который закрывает проход в трахею, когда человек глотает пищу, и она уходит в пищевод. И вот этот надгортанник в открытом состоянии, он находится прямо около гланд. И при лежачем положении миндалины, они как бы наваливаются и касаются надгортанника, появляется рефлекторный кашель. Ну и вот, пожалуйста, причина кашля нелегочного характера. Это может быть кашель, сопровождающий заболевание сердца, порок сердца, левых отделов. Это может быть рефлекторный кашель, который возникает при раздражении слухового прохода. Когда ватными палочками любая мама замечала, чистит ушки, ребенок начинает подкашливать. Это такой рефлекс Бенбриджа, это тоже не имеет никакого отношения к болезни. Может быть неврогенный кашель при неврозах. Тоже может быть. То есть при каких-то нервно-психических заболеваниях или что? Да, банальный невроз может привести к кашлю.
Ребенок боится врача, пришел на прием, и уже начинает подкашливать. Ушел от врача, перестал кашлять. Вот такие банальные невротические состояния могут приводить к кашлю. Но это такие редкие состояния, которые мы редко наблюдаем. В основном кашель, он все-таки воспалительной природы. Это воспаление бронхов, воспаление легочной ткани. Вот, ну или воспаление гортани. Ну а вообще важен ли для организма кашель? Какие функции он выполняет? В начале передачи я сказала, что есть даже защитная функция кашля, да? Ну вообще кашель – это рефлекторный акт, это защитный такой механизм. Дело в том, что для поддержания стерильности слизистой оболочки бронхов и легочных альвеол дыхательные пути должны обладать очень важным механизмом, важной способностью к самоочищению от микробов, аллергенов и пылевых частиц. В этом выделяют 3 механизма самоочищения слизистой оболочки дыхательных путей. Первый механизм – это перистальтика мелких бронхов. Второй механизм – это мукоциллярный транспорт или клиренс. И третий важный механизм, дренажный механизм дыхательных путей – это кашель. Кашель – это рефлекторный процесс, который возникает в результате раздражения нервных окончаний, кашлевых рецепторов, находящихся в слизистой оболочке гортани, трахеи и бронхов. Все, 3 области имеют кашлевые рецепторы. Это, повторю, гортань, трахеи и бронхи. Почему я на этом акцентирую внимание? Потому что в горле кашлевых рецепторов нет. В легочной ткани, в альвеолах, кашлевых рецепторов нет. Это опять мы возвращаемся к той ситуации, к соплям, которые ребенок заглатывает, что отделяемое из носа, стекая по задней стенке, не вызывает кашель, потому что в глотке нет кашлевых рецепторов. Нет кашлевых рецепторов. И в данной ситуации часто запускают такой кашель, и ребенок может неделями ходить с кашлем, а родители думают, что это всего лишь выделение из носа, и не предпринимают активных мероприятий, а там бронхопневмония. Представляете? То есть у ребенка при бронхопневмонии не может быть даже температуры. Редко, когда возникает температура. Это очаговая пневмония может дать температуру, а бронхопневмония часто протекает без температуры. Да? Нет потливости, нет интоксикации, нет ослабленности. То есть какие симптомы? Он вполне здоров, казалось он бы, ходит в садик. Кашляет, да? Но он только кашляет. А там может быть от бронхита до бронхопневмонии. И такой ребенок при таком неправильном подходе, да, такой обманчивый подход, что вроде как мы не обращаем внимания на кашель, потому что думаем, что это из-за носа, он медленно превращается в астматика. И через 2-3 месяца этот ребенок приходит уже опять к этому педиатру, говорит, он с кашлем не прошел. Еще присоединились приступы удушья плюс к этому. Ставят диагноз астма. Вот так. Вот в чем коварство такого кашля, который расценивают как сопливый кашель. А на самом деле это кашель серьезный. Это очаг, который и даже после развития астмы все равно нужно санировать. И есть шанс все-таки увести от астмы такого ребенка. Ну что ж, будем разбираться сегодня в наших вопросах. Сейчас мы прервемся, а после паузы продолжим разговор. Не переключайтесь, оставайтесь на канале ТДК. В современной медицине от кашля широко используются детские сиропы, которые можно купить в аптеке без рецепта. Но на самом деле совсем они не помогают. Как установили американские ученые, в эксперименте точно такое же улучшение состояния отмечается, если дать малышу на ночь простой сахарный сироп. Вероятно, все дело в психологическом эффекте. Я принимаю лекарство, и оно мне поможет. И в постепенном выздоровлении. Но в то же время совсем скоро на прилавках в аптеках появится новое, более эффективное средство от кашля, сделанное из шоколада. И как показали предварительные испытания, проведенные лондонскими учеными, одно из веществ, содержащихся в шоколаде и какао, подавляет кашлевой рефлекс и значительно лучше, чем кадеин, который является основным компонентом большинства препаратов в настоящее время. Это была небольшая информационная справка, а мы продолжаем разговор с нашим гостем, доктором медицинских наук, главврачом клиники по лечению заболеваний дыхательных путей Александром Сергеевичем Пурясевым. Присоединяйтесь к нам по телефону 363-44-34, код Москвы 495. Нам мы продолжаем разговор, пока телезрители дозвонятся со своими вопросами. Вот вы сказали, что кашель вызывается вот этими раздражителями, да? А что это за раздражители? Что раздражает рецепторы? Основным раздражающим фактором является воспалительный процесс.
Воспаление слизистой оболочки трахеи и бронхов приводит к повышению чувствительности этих рецепторов, и в результате даже слабые запахи, перемена, изменения температурного режима воздуха могут приводить к кашлю. То есть обычные факторы, пылевые частички, как я уже сказал, запах, смена температуры приводят к развитию кашля на фоне того, что при воспалении чувствительность рецепторов увеличилась, усилилась. И таким образом возникает кашель. Кашель, как мы уже говорили ранее, является симптомом таких заболеваний, как бронхит, да, бронхопневмония, ну или ларинготрахеит или трахеобронхит. В принципе, эти болезни не протекают изолированно. Вот, в принципе, вот этот воспалительный процесс является основным раздражающим фактором. Конечно, нельзя не поговорить об аллергических раздражителях, да, то есть это белковые молекулы, которые, попадая на слизистые оболочки бронхов, вызывают аллергический кашель. Но опять же, здесь надо отметить, что если слизистая оболочка здорова, если там нет воспалительного процесса, то никакой аллерген кашель не вызовет. То есть аллерген вызывает кашель лишь только в том случае, если слизистая оболочка воспалена. Поэтому воспалительный процесс – это самый основной механизм, самая основная причина раздражения этих кашлевых рецепторов. Мокрота, которая поступает в просвет бронхов. Мокрота может быть слизистая, может быть гнойная. Попадая в просвет бронхов, мокрота вызывает кашель. Кровь бывает при активном воспалении, и кровь попадает в бронхи. Вот. Ну а вообще до какого момента вот ребенок, сколько времени он может вообще кашлять, и он не приходить, этот кашель, и нужно обращаться с другим лечением? Вот если начался кашель, вовремя мы его вылечили, он прошел. Вот сколько он должен? Неделю, две может идти? Вот когда родители должны понимать, что что-то, лечение, допустим, неправильное идет? Вот понимать того, что кашель не проходит, вроде бы чуть-чуть меньше стал, но на самом деле не прошел. Вот до какого момента? С первого дня нужно обратить внимание на кашель и начинать лечить ребенка. Вообще, как я уже говорил ранее, если ребенок начал кашлять, родители уже запоздали с визитом к врачу. Уже запоздали, потому что этот ребенок болеет уже как минимум 2 недели. Уже осложнения заболевания носа и горла пошли в виде кашля, в виде бронхита или трахеита. Поэтому нет такого понятия, сколько ребенок может кашлять. Нисколько. Ребенок нисколько не должен дней кашлять. То есть, если он кашляет, уже с первого дня нужно идти к врачу, с первого дня. Потому что месячный кашель, месяц-два, приведет к астме. Мы об этом уже говорили. Давайте разбираться теперь с различными типами, видами кашля более плотно. Вот говорят, сухой кашель у ребенка. Вот каковы его причины? Что здесь? К какому заболеванию это относится? Сухой кашель, влажный кашель – это варианты течения болезни. То есть есть такое понятие, как катаральное воспаление, эксудативное воспаление. То есть катаральный период – это сухой период воспаления. То есть идет воспаление слизистой оболочки, но это воспаление, оно не сопровождается выделением слизи или гноя. Поэтому кашель сухой, не выходит в просвет ни слизь, ни гной, ни мокрота, поэтому кашель сухой. Это мучительный кашель, потому что он травмирует слизистую оболочку, вызывает даже боль. Вот. Затем следует эксудативная фаза. Через несколько дней кашель становится влажным. Почему? Потому что сквозь слизистые оболочки на поверхность, в просвет бронхов, выходит эксудат. Эксудат. Это может быть слизь, это может быть слизисто-гнойный эксудат или гнойный эксудат, который называется либо слизистая мокрота, либо гнойная мокрота. Вот она и начинает механически раздражать кашлевые рецепторы, и ребенок начинает это все выкашливать. Поэтому сухой влажный кашель – это стадии одной и той же болезни. И что влажный кашель, что сухой кашель вызываются одной и той же причиной – воспалительным процессом. Что касается способа лечения, или вот как говорят родители или врачи, чтобы лучше откашливать, чтобы помочь ребенку, чтобы он лучше откашлялся, отходила эта мокрота. Вот предлагают различные ингаляции. Как вы к этому относитесь, как врач? Можно ли самостоятельно применять различные травы в домашних условиях, делать эти ингаляции? Или все-таки это даже может быть опасно для ребенка? Да. Вообще ингаляции должны проводиться в лечебном учреждении.
Если мы говорим про обычные щелочные ингаляции с использованием минеральной воды, то здесь можно, конечно, обойтись и в домашних условиях. Но эта ингаляция, она будет симптоматической. То есть никакого лечебного эффекта от этой ингаляции родители не увидят. Просто идет увлажнение слизистой оболочки, идет размягчение слизистой оболочки, это хорошо при сухом кашле, разжижение мокроты, но она, может быть, лучше отходит и так далее, но не более того. То есть это просто такое вспомогательное симптоматическое лечение, которое от бронхита не избавит. Не избавит. Более профессиональные такие подходы в лечении кашля ингаляциями должны проводиться строго в лечебных учреждениях. А насчет трав, то здесь я бы сказал бы так, что травы лучше принимать внутрь, чем делать ими ингаляции. Потому что ингаляции травами можно спровоцировать и аллергический приступ, потому что ребенок, который болеет бронхитом на фоне воспалительного процесса, он может уже иметь аллергофон. Он уже может иметь аллергизацию, о которой родители не знают. И мы запускаем туда аллергены, можем спровоцировать аллергию. Поэтому травы лучше принимать внутрь. Во-первых, отвар, он правильно подобранные травы при приеме внутрь, именно в правильной комбинации сочетания, никогда не дадут аллергии. Ну а в-третьих, отвар же готовится заливанием сбора трав кипятком, и кипяток разрушает аллергены. Вот. И опять же, аллерген, который попадает ингаляционно или сразу в пищеварительный тракт, может по-разному себя вести. Ингаляционно он может вызвать аллергию, а при попадании в желудок аллергии не может будет. И не быть. Поэтому с травами лучше не рисковать. Травы нужно принимать внутрь. Это очень хорошее лекарства, траволечение пользуются успехом в таких вот лечении таких заболеваний, как бронхит, бронхопневмония. Но опять же, это тоже вспомогательный метод, вспомогательный. Просто снимет какой-то, может быть, симптом. Поможет. Поможет, да, подтолкнет к выздоровлению. Вообще, когда мы говорим про лечение, лечение должно быть комплексным. Комплексным — это значит направлено на причину болезни, на механизм, не только причину, но и механизм, который развился при этом заболевании, но и на симптомы, для того, чтобы облегчить общее самочувствие ребенка. Вот при таком комплексном подходе, а в конце лечения обязательно иммуномодуляция, для того, чтобы восстановить затраченные силы. Для чего это нужно сделать? Любой человек, и взрослый, и ребенок, в конце болезни, когда он выздоравливает, он находится в состоянии астенизации, он ослаблен. Потому что сама болезнь забирала много сил, и выздоровление требует много сил. Поэтому организм, который выздоравливает, он затрачивает очень много сил. И ребенок, который выздоровел, он находится в двойственном состоянии. С одной стороны, он выздоровел, с другой стороны, он ослаблен. А когда он ослаблен, он уязвим, и он может заново заболеть. Поэтому обязательно в конце лечения, в конце, не в начале, не в процессе, а в конце лечения нужно заниматься иммуномодуляцией, повышать иммунную систему, восстанавливать, укреплять иммунитет для того, чтобы восстановить силы организма. Если мы говорим о повышении иммунитета, если можно так говорить, ну что это за процедура? Это закаливание ребенка? Или после каких-то болезней, заболеваний нельзя закаливать сразу? Или как к этому подходить постепенно, чтобы все-таки знать какой-то способ вот в семье, чтобы поддержать этот иммунитет, если можно? Ну, что касается закаливания, я бы, наверное, вычеркнул его из списка методов, повышающих иммунную систему, потому что это очень тонкий, своеобразный метод, который должен индивидуально настраиваться под каждого ребенка. Вот. И закаливанием должен заниматься врач. И вот так, как это делают обычные простые люди, обливаясь холодной водой, делать нельзя, потому что мы можем ребенку больше навредить, чем дать пользу. Поэтому если у родителей есть желание ребенка закаливать, он должен делать это только с врачом. И делать это нужно правильно и без холодной воды. Для закаливания не нужна холодная вода. Но мы не будем конкретно методики этой касаться, потому что, я еще раз повторю, что каждый ребенок требует своей индивидуальной настройки под закаливание. А что касается иммунной системы, то я бы подразумевал бы здесь, мы уже об этом говорили в прошлых передачах, нужно определить
Во-первых, для чего это делать, зачем это делать и кому мы это делаем. Потому что если ребенок здоров, ему, в принципе, он здоров, он не болеет часто. Но случилось так, что он вдруг заболел вот сейчас, да, в данный момент. Не надо трогать его иммунную систему. Если это здоровый ребенок, и он 1-2 раза в году болеет, ничего страшного. Потому что если мы вмешаемся в иммунную систему, можем навредить. Мы обязательно продолжим про закаливание. У нас есть звонок в студию. Давайте послушаем телезрителей. Здравствуйте, пожалуйста, говорите. Александр Сергеевич, добрый день. Здравствуйте. Вот подскажите, вот наш ребенок, вот как вы рассказываете, с 7 лет болеет астмой, сейчас ему 12 лет. Вот мы уже 5 лет, где только у каких врачей не были. Вот подскажите, вообще возможно вылечиться от этого заболевания или нет? От астмы, да, вы имеете? Да, астма, да. Ну, вообще, официально болезнь признана неизлечимой. Поэтому все об этом врачи говорят, и болезнь это может быть уведена в ремиссию. Вот если увести в ремиссию, то многие врачи считают, что они достигли уже больших результатов. Вот. Что касается конкретно, я вам рассказал о том, как это вообще в принципе, что действительно астма болезнь неизлечимая. Вот. Но опять же, если говорить про какую-то конкретную методику, про какие-то конкретные способы, есть способы, которыми эту болезнь можно излечить. Конечно, не в 100% случаях, нет. Кто-то не выздоравливает, но есть люди, которые выздоравливают. И чем моложе пациент, тем больше вероятность вылечиться. Того, что он вылечится, да? Да, потому что гормональная система у ребенка, она еще только-только формируется, иммунная система только-только формируется, и вот в этом растущем организме что-то можно еще изменить. Поэтому чем моложе пациент, тем вероятность выздоровления. У вас были такие пациенты, которые вот именно Мы лечим эту вылечились? болезнь, и есть пациенты, которые выздоравливали. Есть такие пациенты. Ну что ж, будем Лечится надеяться. болезнь тяжело. Тяжело. И всем пациентам сразу говорю, что астма болезнь неизлечимая, но вероятность вылечить есть, шансы есть. Ну что ж, дорогие друзья, сейчас мы прервемся, а после паузы обязательно продолжим. Не переключайтесь. Кашель. Как много в этом слове для мам и пап слилось. Именно этот симптом беспокоит родителей больше всего. Ведь именно от кашля избавиться порой бывает просто не под силам. А напичкать детей лекарствами изо дня в день не поднимается рука. Про насморк иногда говорят, если лечить, то он пройдет через неделю. Если не лечить, то через 7 дней. Интересно, а если не лечить кашель, он может сам по себе пройти? Вот давайте сегодня разбираться. У нас в гостях Пурясев Александр Сергеевич, доктор медицинских наук, главный врач клиники по лечению заболеваний дыхательных путей. Звоните к нам в студию по телефону 363-44-34, код Москвы 495, и задавайте вопросы нашему гостю, мы постараемся на них ответить. Александр Сергеевич, сейчас бы хотелось перейти к различным лекарственным препаратам. Мы не можем называть никакие марки, но вообще вот всякие отхаркивающие, которые помогают справиться с симптомами кашля. Насколько они на самом деле помогают? Это, опять же, симптоматические лекарства, которые направлены на улучшение самочувствия пациента. Вот. Поэтому нельзя говорить о том, что этими отхаркивающими средствами вы можете вылечить кашель. Нельзя этими средствами вылечить кашель. Это просто один из пунктов в схеме лечения, допустим, бронхита или бронхопневмонии. Поэтому откашливающие средства, они, в принципе, не несут основной роли, но они нужны. Нужны для чего? Для того, чтобы улучшать дренаж бронхов, для того, чтобы улучшать отхождение мокроты. Поэтому здесь есть разные препараты, причем для многих родителей эти препараты все одинаковые. На первый взгляд, на самом деле, это все разные препараты. Есть препараты, которые усиливают секрецию слизи в бронхах, то есть они стимулируют эту секрецию, дополнительно стимулируя выброс жидкости в бронх. Это нужно для того, чтобы разбавить гнойный секрет, чтобы вязкий секрет стал более жидким и лучше откашлялся. Есть препараты, которые разрушают молекулы мокроты, и эти препараты, они уже не увеличивают объем мокроты, они просто ее разжижают за счет разрушения именно молекул. Есть препараты, как вот вы говорили про шоколад с кадеином, которые подавляют кашлевой центр.
кашлевой центр. Эти препараты нужно принимать с особой осторожностью. Почему? Потому что, с одной стороны, кадеин, он подавляет в головном мозге кашлевой центр, и кашля не происходит. Но мы же говорили ранее о том, что кашель – это защитный механизм. Это такой рефлекторный акт, который способствует дренажу, отхождению мокроты. И получается, что мы ребенку дали лекарство, которое разжижает секрет, увеличивает объем этого секрета, а потом еще дали с кадеином, подавили кашлевой центр. И что получается? Что в бронх пошло много мокроты, мокрота разжижилась, а откашливать он ее не хочет. И эта мокрота начинает там заполнять эти бронхи, вызывая обструкцию. То есть это очень такой вот важный момент в приеме этих средств. Поэтому вот эти три вида средств нужно принимать строго по назначению врача в определенные периоды болезни. Когда у нас сухой кашель, мы назначаем препараты одни, которые усиливают секрецию, то есть они стимулируют выброс слизи в бронх, чтобы кашель стал влажным, да, чтобы разжижить скудную мокроту, чтобы она лучше отошла. Далее, когда мокрота уже на второй фазе, эксудативной фазе, сама стала появляться в большом количестве, мы должны эту мокроту разрушить другими препаратами, для того, чтобы эта мокрота стала более жидкой и еще лучше отошла. А что касается препаратов, содержащих кадеин, то эти препараты нужно давать при сухом приступообразном кашле. Когда кашель холостой, то есть ребенок мучается от этого кашля, у него кашель идет приступом. Этот кашель уже не несет какой-то функционального смысла, такой кашель нужно подавлять. Сухой кашель. Допустим, коклюш, там же мучительный кашель, до рвоты. Дети очень сильно мучаются. Этот кашель пустой, он холостой, он только раздражает, травмирует слизистую оболочку. В этом случае нужно давать препараты кадеин-содержащие. То есть, опять же, когда мама идет в аптеку, она не должна руководствоваться тем, что просто куплю откашливающий препарат. Или по рекламе, или по совету там да, кого-то. та же реклама говорит о том, что вы кашляете, у вас мокрота, пожалуйста, купите этот препарат. Он может не подойти. То есть эти все препараты разные. Они называются одинаково, но все они разные и должен назначить врач. Ну, вот вы сказали, что при лечении, и самое главное, что при лечении нужно, чтобы был подход комплексный, да? Вот что еще должно быть? У нас есть звонок, давайте послушаем, потом обязательно ответим на этот вопрос. Здравствуйте. Алло? Да, пожалуйста, говорите, представьтесь. Алло, здравствуйте, меня зовут Оксана. Хотела бы доктора спросить. Да? Вот он говорит, что без назначения врача нельзя лекарства давать ребенку. Конечно. Но вот бывают такие ситуации, например, вот пятница вечер, ребенок начал, подкашливать, как мы говорим, подкашливать. Врач принимает только с понедельника. Вот какие у нас... Скорая приезжает только, если температура высокая. Вот что родитель вот эти 2 дня, чтобы не упустить, что должен делать? Какие-то вот первые шаги, чтобы не усугубилось заболевание. Скажите, пожалуйста. Спасибо за вопрос. Ну, я не соглашусь с тем, что нельзя найти врача в выходной день. То есть лучше все-таки самостоятельно не покупать там какой-то препарат, то есть вы не можете порекомендовать там что-то содержащее? Я думаю, что в любом городе, если мы говорим про Москву, то это однозначно, но если даже это какой-то маленький город, то всегда найдется лечебное учреждение, которое работает даже ночью. Любая больница имеет дежурантов, врачей, которые в ночное время окажут помощь, хотя бы даже консультативную помощь. Есть клиники, которые работают в выходные дни. Ну, а если ситуация, просто наверняка телезрительница волновалась, что, допустим, за город уезжает, но нет возможности там вызвать врача, куда-нибудь уехали, там, к бабушке в деревню, никого нет. Вот что, просто какую помощь оказать ребенку? Вопрос очень сложный, потому что надо знать, что у ребенка, какие симптомы, какой кашель. С чего началась болезнь. Да, поэтому это вопрос, который настолько широкий, здесь можно просто взять подряд и начинать говорить про одну форму болезни, про другую, и подряд перечислять. В любом случае нужна врача. Консультация врача обязательно. Ну вот мы остановились на вопросе комплексного подхода к лечению, мы поговорили о разных лекарственных препаратах. Вот что еще должно входить в лечение? Что значит комплексный подход? Ну, значит, обязательно лечение должно включать в себя и противомикробную терапию.
То есть мы должны бороться с инфекцией, которая вызвала этот воспалительный процесс. Мы должны бороться с бактериями, с вирусами. Обязательно при бронхите, бронхопневмонии, трахеите нужно сдать анализы на скрытую легочную инфекцию. Есть такая инфекция, которая может длительно, даже годами, находиться бессимптомно в организме, латентно, в скрытой форме, но при этом в какой-то момент может вызвать даже атипичную пневмонию или развитие астмы. Вот обязательно такого ребенка нужно обследовать на эту скрытую легочную инфекцию. В любой лаборатории их делают, и все лаборанты знают, что это из инфекции, как ее обследовать, каким образом брать кровь и так далее. Лечение должно направлено быть еще и на механизм воспаления. То есть сам воспалительный процесс сопровождается уплотнением ткани. Это уплотнение мешает лимфотоку проникать в очаг воспаления и приносить с собой иммунные клетки. Поэтому лечение должно быть направлено еще и на то, чтобы уменьшить эту инфильтрацию, уплотнение воспалительной ткани, то есть уменьшить механизм развития болезни. То есть мы должны и на причину, и на механизм действовать. Для этого очень хорошо подходят местные процедуры. Но я бы не акцентировал внимание на физиопроцедурах. Потому что многие меня могут понять именно в этом русле. Физиопроцедуры при острых заболеваниях в первые 2 недели кашля проводить ни в коем случае нельзя. Вот. Есть местные процедуры, очень хорошие ингаляции, это сложные солевые ингаляции, которые помогают очищать бронхи, очищать бронхи и от слизи, и от мокроты, и от инфекций, и от аллергенов. Ну, мы сказали, что лучше эти ингаляции делать именно в медицинских учреждениях. Да. Обязательно нужно лечить нос и горло, потому что такой ребенок наверняка с кашлем придет еще и с соплями, и заболеваниями. Если ребенок находится дома, да, прошла там 3-я стадия, не знаю, заболевания, когда уже там он немножко осталось, что кашляет ребенок, а в принципе соплей нет, температуры нет, и в принципе ребенок себя хорошо чувствует. Можно ли в таком случае вообще ходить гулять? Когда ребенок кашляет, а за окном минусовая температура, лучше не гулять. Лучше не гулять, да? Да, в тепле. Теплый, сухой воздух. Сейчас, кстати, очень такая мода пошла на увлажнители, я замечаю. Да, вот часто. хотела как раз спросить, увлажнители, очистители воздуха, насколько это вообще полезно или это наоборот очень вредно? Очень часто спрашивают, сами пациенты задают вопрос. Вредно. Вредно это. Почему? Может быть, для мебели хорошо, она не рассыхается, а для человека увлажнители плохо, потому что в сырой среде лучше размножаются инфекции. Поэтому для легких нужен сухой воздух. Для легких нужен сухой воздух. Влажный воздух не нужен. Но, опять же, нужно смотреть на показатели влажности. Если воздух пересушен, то нужно регулировать влажность. Какой процент влажности должен быть в среднем? Ну, вот, который нормальный. Нормальный процент влажности – это 70-80%, не более того. Но это уже максимум. Лучше даже, чтобы был по суше воздух. Вот. У нас в нашей средней полосе России воздух и так влажный. Куда его еще больше увлажнять? То есть тоже такие рекламный ход, рекламные моменты. Да. Что касается вообще также поведения родителей, чтобы ребенок дальше там не заболел хуже еще, вот какую-то диету он должен соблюдать, что касается пищеварения, да, пить больше или нет. Вот многие врачи говорят, как можно больше пить, выводить инфекцию. Тогда что лучше пить, там, чай, компоты, соки, кисель, кефир, все, что лучше при заболеваниях? Лучше пить простую воду. Полстакана каждый час. Теплая, да, вода должна Обычная быть? комнатная вода. Можно минеральную воду. Чай, компоты, это все соки, это очень все спорно, потому что нужно знать, что это за компот, что это за сок. И если это пакетированный сок, то там много консервантов, и мы больше навредим ребенку. Поэтому лучше пить просто воду, обычную воду или минеральную воду, по полстакана каждый час. Для ребенка среднего возраста, 7-8 лет, это, в общем, нормальная дозировка приема жидкостей.
А что касается вот вашего первого вопроса, что делать для того, чтобы предотвратить заболевание, то это, наверное, вопрос, который мы с вами так и не договорили в начале передачи про иммунную систему, я так понял, да? Мы про это говорили, что и я не договорил, и хотел бы дальше продолжить. В каком смысле? Что если, как мы уже сказали, у ребенка нормальная иммунная система, ее лучше не трогать. Если у ребенка ослабленная иммунная система, тогда нужно работать с иммунитетом. И все зависит от того, насколько иммунная система просела. И здесь уже нужна не только профилактика, здесь уже нужны лечебные мероприятия, направленные на повышение иммунитета. Но опять же скажу, что повышать иммунитет нельзя стимуляцией. Использовать стимулирующие препараты очень опасно, потому что ослабленная иммунная система, она и без того ослабленная, а стимуляция дополнительно ее истощает. И вот эти резервы истощившиеся, они приводят к, наоборот, падению иммунитета. Поэтому иммунную систему нужно оздоравливать при помощи восстановления обменных процессов. То есть обмен веществ, восстановление гормональной системы. Это также здоровое питание и это физические нагрузки. Правильные, умеренные физические нагрузки. Правильное питание. Но это должно стать образом жизни, да, чтобы быть вот в хорошем иммунитете. У нас вновь звонок в студию. Здравствуйте. Здравствуйте. Да, пожалуйста, говорите. Представьте. Зовут меня Алия Ибрагимовна, у меня 4-месячный внук. Уже 3 раза болел, сопельки, кашель. Периодически в больнице уже 2 раза пролежали. Что делать? Мама молодая, не очень опытная. Вот к советам не очень прислушиваюсь. А кормит мама грудью ребенка? Мама кормит грудью ребенка, да. И уже в 4 месяца умудрился попасть уже в вот больницу. сейчас. А с каким диагнозом попал в больницу? И вот я очень переживаю. Что делать? А с каким диагнозом попал ребенок в больницу? Первый раз у него сопельки были, но у мамы был пиелонефрит, сказали, что когда беременная была, что это тоже вот повлияло, что вот поэтому иммунитет ослабленный. Второй раз поставили диагноз ларинготрахеит. Но быстро, неделю всего лежали, в общем, вроде купировали все. Сейчас опять у нее был насморк, и опять ребенок значит, подкашливает и сопельки. Я очень переживаю. Спасибо вам за звонок. Обязательно проверьте ребенка на наличие инфекции. Нужно искать инфекцию. Сидит какой-то персистирующий вирус, либо бактерия, которые могут уходить в латентное, скрытое состояние, а потом через некоторое время опять обостряться. Поэтому у ребенка и протекает волнообразно болезнь. То обостряется, то затихает. Как найти, какие анализы сдать? То есть кровь сдать или что? Ребенку раньше 3 месяцев кровь сдать можно? Обязательно нужно попытаться, да, взять кровь у ребенка, даже 4-месячного, и обследовать ребенка на скрытую легочную инфекцию. Любой лаборант знает, что это за инфекция, как она берется и какие для этого нужно анализы сдать. Обязательно возьмите мазки из носа, из горла, для того, чтобы понять, какая инфекция еще и находится там в носу. может, да, быть? Да. То есть, если ребенок часто болеет, и вы не можете выйти из этой болезни с самого рождения, я так понял, нужно искать, нужно обязательно найти инфекцию. Найти причину истинную, Найти причину, да. Я не буду говорить сейчас про иммунную систему, потому что это настолько сложный случай, вот так, чтобы 4-месячный ребенок, несмотря на то, что его кормят грудью, он не ходит в садик, да, то откуда он берет эту инфекцию? Ну, только от мамы, от взрослых. От мамы. Поэтому я всегда всем родителям говорю, что любую профилактику ребенка нужно начинать с родителей. Потому что если папа или мама имеют хронический танзелит, хронический гайморит, ребенок это будет тоже иметь. Потому что это первые очаги, источники инфекции для ребенка – это сами родители. Поэтому еще и себя тоже обследуйте, и маму, и бабушку, и дедушку. Все, кто контактирует с ребенком, должны быть обследованы. Потому что ребенка вы вылечиваете в больницу, переносите домой, дома его можете опять заражать. Ну что ж, дорогие друзья, сейчас у нас небольшой перерыв. Не переключайтесь, мы обязательно продолжим.
Мы снова в студии. Это программа «Наши дети». Всю программу мы говорили о кашле, о том, как можно вылечиться, не заболеть серьезно. И у нас осталось буквально несколько минут. Давайте подытожим, Александр Сергеевич. Если ребенок, вот были звонки, часто болеет, да, совсем новорожденный часто болеет, несмотря на то, что мама кормит его грудью. Или ребенок там в 3, в 5 пошел в сад и резко начал болеть. И тоже не могут родители справиться. Как быть в таких ситуациях? Ну, во-первых, первый шаг должен быть такой, направлен на то, чтобы ограничить ребенка от других детей. Кашляющий ребенок не должен заражать окружающих детей. Это первое. Кашляющий ребенок, который идет в детский сад, он и на себя принимает тоже эту инфекционную нагрузку, дополнительно усугубляя свое состояние. Поэтому такой ребенок должен остаться дома, такого ребенка нужно показать врачу. И обязательно вы должны провести обследование ребенка на скрытую легочную инфекцию, взять мазки носа, горла, показать обязательно лор врачу, потому что легкие лечатся в комплексе с носом, горлом, так как это один дыхательный тракт, одна болезнь. И лечить нужно весь дыхательный тракт. Вот такие вот. Но и в любом случае не запускать, да, как вы сказали, если ребенок кашляет, уже родители запустили заболевание. Тут нужно не забывать об этом. Я бы даже здесь привел бы один пример из практики. Этот пример обобщает практически все примеры похожие. Заключается в чем? В том, что очень много пациентов приходят с жалобами на горло. Они говорят, что мы жалуемся на горло. Начинаешь спрашивать, а на что конкретно жалуешься? И отвечают на кашель. То есть многие не понимают, что заболевание горла и кашель – это совершенно разные болезни. И из-за того, что вроде как это горло, они не придают серьезного значения. А там, как я уже говорил ранее, может тлеть бронхопневмония под обычным таким вот заболеванием горла. То есть надо это понимать, что если развился кашель, значит есть уже бронхит либо трахеит. И горло здесь ни при чем, и проводить своевременное лечение. Ну что ж, сегодня всю нашу программу посвятили теме, которые не могут остаться равнодушными ни одни родители, к теме кашель. Надеемся, вам пригодятся наши советы и рекомендации. А сегодня нам помогал бороться с кашлем Пурясев Александр Сергеевич, доктор медицинских наук, главный врач клиники по лечению заболеваний дыхательных путей. До новых встреч, желаем не болеть и наслаждаться морозным зимним воздухом.